Вітаю, друзі! Ви дивитесь YouTube-канал канал Ми Україна. Мене звати Вікторія Малосвітна, і я дякую вам за те, що знаходите час і проводите його у нашій компанії. Буду вдячна вам за підписку, дзвіночок, за лайк і коментар. А говорити будемо сьогодні про ситуацію на близькому сході, а допомагатиме нам усьому розбиратися. Мій гість Аркадій Мілман, голова програми вивчення Росії інституту досліджень національної безпеки Тель-Авів, екс експосол. Держави Ізраїль, вітаю вас, пане Аркадій. Вітаю вас. Отже, у ніч проти 16 грудня Ізраїль атакував склади зброї та ракету у сирійському Тартусі. Це були найпотужніші удари про. По прибережному регіону Сирії з початку 2012 року про це пишуть у змі, і це навіть викликало землетрус. І загалом протягом останніх днів Ізраїль знищив понад 250 цілей, включаючи і авіабазу, і склади зброї, і інфраструктуру сирійської армії. Це і дослідницькі центри, і об'єкти радіоелектронної боротьби пане Аркадій, Чому Ізраїль так активно працює над знищенням військового потенціалу? режима Асада, как он загружал в безопасность Израиля? Ну, режим, однозначно режим Асада, это был режим, который являлся враждебным режимом Израиля. Сирия и сирийская армия это враг Израиля, тут ничего не поделаешь, поэтому при первой же возможности, где можно было уничтожить арсенал сирийской армии, который был направлен против Израиля, соответственно, Израиль, исходя из интереса безопасности своей страны, начал уничтожать этот арсенал. Другой вопрос в том, вот те повстанцы, которые, в принципе, часть из них джихадисты, не надо забывать это, часть людей, которые придерживаются абсолютно крайних экстремистских взглядов, поэтому у нас нет никакой возможности допустить, скажем, передачу оружия сирийской армии именно этим организациям такие как Хаят-Тахры-Рашам и другие организации террористического толка. Понятно, что там есть и другие оппозиционеры, курды, которые в данной ситуации не видят нас особо врагов, или друзы, которые на юге Сирии, на севере Израиля пытаются быть в каких-то более-менее дружеских отношениях с Израилем, но потенциал то, того оружия, которое существует, и если он не приведи Господи, попадет в руки людей, которых абсолютно скажем так, видение мира через призму террористических актов, то это будет напрямую угрозу Израиля. Поэтому сразу реакция была там, где возможно уничтожить, это уничтожить. А насколько потужным был военный потенциал Сирии? ну, он был относительно потужный. Относительно тут э, не о чем говорить, потому что это были различные системы оружия. Это было оружие российского и советского производства. Это оружие, которое все время Россия подпитывала Сирию этим оружием. Поэтому количество и те возможности, которые были у сирийской армии, это довольно сильные и э, возможности. Более того, часть этого оружия они побросали, не воюя с оппозицией. Вот последний Развитие событий, которые было, и, соответственно, вот эта оппозиция захватила большое количество трофейных. Это от танков и самолетов и так далее. Более того, вот эти повстанцы у них нет, не было танков. Они не понимают, как даже водить эти танки. Что интересно, что они даже дали объявление в интернете, что они ищут людей, которые умеют водить гусеничные транспортные средства, имею в виду танки или какие-то там самоходные э, системы на на огня, артиллерийского и так далее, и они у них даже нет этих людей, которые профессионально могут водить танк отсюда, ну, то есть исходя из этого было понятно, что угроза может существовать, и лучше нам принять превентивные меры, предупредить возможность передачи оружия этим повстанцам, ну а дальше ситуация уже будет развиваться и посмотрим, что и как можно будет сделать в данном направлении. Скажем так, интереса у Израиля воевать с этими повстанцами абсолютно нет. І ми дуже надіємося, що повстанцеватіх немає ніякого інтересу воювати з Ізраїлем. прем'єр Ізраїлю Бінімін Нетаньягу. Він 8 грудня приїхав на кордони з Сирією і заявив, що падіння режиму Асаду стало результатом ударів Ізраїлю по його основних союзниках у регіоні Ірану і Ліванському терористичному угрупованню Хезболла. А ще він сказав, що це відкриває нові великі можливості для Ізраїлю, які саме. Ну, это сложно сказать, что имел в виду Натаньял, потому что Натаньял, понятно, что это тоже такой, скажем так, политический шаг и для внутренней политической арены, показать, как он успешно борется с врагами, чтобы каким-то образом смыть позор 7 октября, где правительство виноватая армия были виноваты в страшной трагедии, которая постигла Израиля с момента образования государства в 1948 году. И понятно, что это носит такой чисто внутриполитический характер. Что он имел в виду, нам сложно сказать, потому что сегодня проблема заключается в том, и я это говорю с большим сожалением, да, я не из поклонников Натаньяу и нахожусь как раз по многим вопросам, я не считаю, что он прав, и, но в данной ситуации, к великому сожалению, я должен сказать, что поскольку нет какой-то программы в отношении сектора газа, нет сейчас какой-то программы в отношении, что дальше делать с Физболой, поэтому непонятно, что он будет делать с Сирией. И вот эти все высказывания поездки на границу, они скорее такой носят декларативный характер. До речі, у Хамас заявили про прогрес у перемовинах з Ізраїлем щодо перемир'я і, мовляв, зараз як ніколи близькі до досягнення угоди? І чи дійсно на вашу думку ця мирна угода близько? Які взагалі перспективи врегулювання цього ізраїльсько-палестинського конфлікту в осяжному майбутньому? Тому що є вимоги терористів, а є бажання Ізраїлю, країна, яка прагне жити в мирі спокою, розвивати економіку, піднімати добробут населення, то до якою? может быть эта мирная угода, на что готовы и будет Израиль пойти, а на что в жодном разе? Сейчас сложно говорить о каком-то, скажем, такой перспективе мирного сосуществования с палестинцами, потому что настроения в израильском обществе, они, скажем так, антипалестинские, понятно, что никто не хочет говорить о предоставлении возможности государства палестинцам и так далее. На мой взгляд, это тоже большая ошибка. Но в данный момент то, что интересует Израиль, это освободить заложников. Это самая главная, скажем, цель, что надо освободить из рук Хамаса заложников. И проблема заключается не только в том, что Израиль, скажем так, сейчас израильское общество находится в антипалестинском настроении. Это понятно после этой трагедии 7 октября и после того, как все там радовались, в особенности в секторе Газа и полно хамасников и террористов на Виуде и Самарии, на западном берегу реки Иордан это все понятно. Проблема это заключается в чем, что палестинцы, начиная с 1948 года, они отказались образовать собственное государство. По сегодняшний день они сами внутри не знают, что они хотят, и большая, большая часть этого общества просто погрязла в какой-то террористической деятельности, в террористической идеологии. Вот пока они тоже не наведут у себя там порядок, с кем общаться, с кем говорить, с кем договариваться. Вот этот вот это основная проблема Израиля. Я однозначно за мирное сосуществование, за палестинское государство и за то, чтобы палестинцы жили отдельно от израильтян. Но есть в израильском обществе целые, скажем так, группы населения, которые считают, что должно быть одно, одно большое израильское государство, в котором будут жить эти палестинцы с этих территорий, и у них не будет прав. Вот это точно неприемлемо, это точно нельзя с этим соглашаться. Но проблема в том, что проблемы в израильском обществе и, с другой стороны, в палестинском. Там, Ник, там Абу Мазен, который возглавляет палестинскую автономию, в принципе, это человек, который должен был давно проводить выборы, должен был давно что-то делать на благо палестинского народа. Там тоже эта администрация ничего не делает. Поэтому пока палестинцы не наведут у себя порядок, а мы не наведем, скажем так, не поймем, как мы видим наше дальнейшее будущее, ничего не будет. Поэтому в краткосрочной перспективе, на мой взгляд, это нулевые шансы вообще достичь какие-то соглашения в среднесрочной перспективе может быть что-нибудь будет, в долгосрочной перспективе никто не знает. И еще тут есть самый главный фактор, это что об этом будет думать американская администрация, каким образом президент Трамп и его администрация решат все-таки закончить конфликт на Ближнем Востоке. Это тоже большой вопрос. До Сирії хотілося б повернутися. Росія уклала угоди для збереження своєї військової присутності на ключових базах у Сирії. Про це повідомляють в інституті вивчення війни. Е, також повідомляють, що у порті Тартус та авіабазі Хмельмі, де має залишатися до трьох тисяч російських військовослужбовців. На вашу думку, як вдалося переконати росіянам опозиційні сили, і чого це вартувало Росії? На вашу думку, Ну, нуваці не... Ну, во-первых, еще не перекон, значит, еще они не успели переубедить в том, чтобы они э, оставили базы. Пока информация абсолютно противоречивая. Есть часть информации, которая говорит о том, что российские войска сейчас пытаются передислоцироваться в Ливии. В Ливии же тоже у них есть. Э, в Ливии же тоже очень нестабильная ситуация и есть э, правительство, которое считает, что оно э, ведет э, все дела в Ливии, есть оппозиция, которая поддерживает как раз Россия. Вот с этим оппозиционным генералом, может быть, там они смогут создать, передислоцировать свою базу из стартуса в Ливии. Об этом идут разговор, об этом есть всякая информация. С другой стороны, часть военного персонала из, из воздушной базы Хмеймим действительно переблошена назад в Россию. По всей вероятности, там замечены на снимках э, транспортные самолеты, которые забирают э, различные виды вооружения, э, военный персонал и так далее. Россия 100% пытается оставить свои базы, потому что они таким образом пытаются доказать свой статус на Ближнем Востоке. Они все еще думают, что они сверхдержава, что давно уже не так. И поэтому им важно ставить эти базы. Что будет, мы еще не знаем. Мы еще не знаем, как будет. Турция давить на них, потому что есть серьезные противоречия между Россией и Турцией. Мы не знаем, как действительно оппозиционное это правительство будет относиться к новой вот это оппозиционное правительство в Сирии будет относиться к российским базам, потому что еще раз российская армия бомбила все эти оппозиции, бомбила население. Как они так быстро простят, что делала российская армия? И эти преступления, которые они совершали против гражданского поселения в Сирии, мне сложно поверить, что так быстро они согласятся. Но мы говорим сейчас о совершенно новой ситуации. И вполне возможно, что будут какие-то договоренности. Факт, что эти повстанцы, которые сейчас пришли к власти, они не очень обвиняют Россию, Россию в тех преступлениях, которые Россия совершала. И сейчас, в данный момент, идет какой-то переговорный процесс. И посмотрим, как он закончится. Американцы однозначно против военных баз России в Сирии. Европейцы однозначно против. Это тоже сыграет свою роль. И посмотрим, как будет развиваться дальше. Ситуация, скажем так, она очень флуидная, она очень такая быстро меняющаяся. И сейчас очень сложно делать прогнозы. Никто не представлял еще месяц тому назад, что повцанцы за 10 дней полностью придут в власти и режим Асада падет. Мы не знаем, что будет через месяц. Посмотрим. А, чи може бути так, що повстанці, для прикладу попросять у Росії видати їм Башара Асада, а натомість дозволять розташовуватися на кількох військових базах. Сложно сказати. Дійсно, це это... ми зараз просто ведемо розговори чисто теоретичні. Зараз дуже сложно сказати, тому що я ще розберу огромное кількість суперечливої інформації. и сейчас сложно сделать какой-либо прогноз. Нам понятен, какой интерес у России, нам понятен интерес нового оппозиционного правительства, но вот есть ли совместимость между этими интересами, пока сложно сказать. До речі, Двин за він зараз з У Росії зробив свою першу заяву після втечі з Сирії. Це було 16 грудня. Він сказав, що майже до останнього залишався у Дамаску, тільки коли опозиційні сили проникли в місто. Він покинув Дамаск. Також наголосив, що, попри обставини, він не розглядав можливості відставки, пошуку притулку. На вашу думку, чому так довго мовчав? От склалося таке враження, що час пройшов і він просто мав щось сказати. Ну і сказав, кому адресована да. ця заява найперше. Ну, я думаю, что эта заява была адресована, э, во-первых, э, мировому сообществу. Он пытается сейчас создать новый нарратив, что он никуда не убежал, он воевал до последнего. Его волнует судьба сирийского народа. Это классический подход диктаторов. Точно такой Путин, точно такой Янукович был. Обратите внимание, Россия становится политическим убежищем для преступные, для, скажем так, для тех президентов, которые стояли во главе преступных режимов. Да? Это те люди, на руках которых есть кровь и преступления. Это Башараса, да? это Янукович. Да? То есть мы должны это не забывать. Теперь Башарасад пытается создать свой нарратив. Он вообще не диктатор, да? он воевал до последнего, он никого не бросал. Более того, он не просто сбежал, он даже своему родному брату об этом не сказал, когда он сбежал. Его другой брат из семейства Асадов, да, который, скажем так, был ответственен за весь наркобизнес там и еще возглавлял всякие там э, структуры в Сирии, он вообще через Ирак перебрался э, в Россию, это не было скоординировано. Помогал Ас Асаду убегать, э, э, скажем так, спецназ России и, в, э, и ГРУ, да, это разведуправление российской армии. То есть мы должны понимать, что тут была спланированная абсолютно операция, его сразу перебросили в Москву, но ну, он пытается создать новый такой нарратив, что он никуда не убегал и вообще он беспокоится о сирийском народе, как я уже говорил. Ну, классический диктатор, о чем говорить. А якщо до Ірану падіння режиму Асада, знищення Ізраїлем військового потенціалу в Сирії це ж однозначно послаблює позиції Ірану до того ж, Дональд Трамп стало відомо, що він хоче перешкодити Ірану створити власну ядерну зброю. Зокрема, відомо, що його команда розробляє так звану стратегію тиску на Іран 2.0. На близький схід можуть направити більшу кількість військових літаків, кораблів. Також сполучені Штати Америки можуть продавати Ізраїлю более современную сброю и некоторые члены команды Трампа, как говорят у ЗМИ, даже рассматривают возможность ударов по ядерным объектам Ирана. Да, тут э, очень интересное развитие событий, что Дональд Трамп последний последнем своем интервью в основном журналу Time, это одно из самых главных интервью этого года. Как известно, журнал Time выбрал его как человека года, 2024 -го года. Все мы помним, как президент Зеленский был выбран Тайман человеком года 22 -го года, в этом году Трамп. Как быстро меняется э, ситуация, как быстро вот развитие событий приводит нас к совершенно другим э, результатам. И Трамп действительно вот в этом интервью сказал о том, что он не исключает возможности нанесения военного удара по. Он завуалирован, сказал так немножко, э, скажем так. Э, скорее всего, по дипломатически, хотя у Трампа это не свойственно. Он говорит очень прямо, иногда говорит такие такие вещи, которые немножко людей отпугивают. Но тут он сказал, что он не исключает этой возможности уничтожения ядерного, поцела, ядерного потенциала Ирана, ядерной программы Ирана военным способом. Безусловно, это один из сценариев, который может действительно осуществиться, и понятно, что это должно будет осуществлять американцы вместе с израильской армией, потому что у нас есть все возможности и понимание, как это делается, и явно, если это будет, то явно будет какое-то сотрудничество, на мой взгляд. Это такая моя личная оценка. То, что касается статуса Ирана, сильный удар, который был нанесен Хизбалле, и те удары, которые Израиль нанес на самой территории Ирана, безусловно, сегодня привели к тому, что позиции Ирана ослабли. Это уже не такой сильный, могущий могущественный Иран, как он себя хотел представлять на международной арене. Понятно, что это очень хороший знак и месседж такой России тоже. Вот как союзники России тоже сейчас ослабли. И еще бы Северную Корею бы ослабить, чтобы ее солдаты не воевали против ЗСУ не в Курской области, не, скажем, на украинском фронте. Это тоже такой момент. Но посмотрим, может быть, до этого руки тоже дотянутся у американцев и у европейских стран и так далее. Да. Удары Израиля по прокси Ирана, такие как Избала, Хамаса тоже частично, скажем так, тоже сотрудничал с Ираном. Это не является совсем прокси, но именно и удары Израиля по Ирану, они, в принципе, сильно ослабили возможности Ирана, э сам статус Ирана. И это безусловно в интересах Соединенных Штатов Америки и в интересах европейских стран, и в интересах Украины, чтобы Иран поменьше помогал России воевать против Украины и поставлять поменьше оружия, дронов и, и всяких других вспомогательных, скажем так, систем для ведения войны России в Украине. Поэтому будем надеяться, что эта тенденция будет продолжаться, и, наконец, европейские страны, Америка, поймут, что надо заканчивать с врагами свободного мира. І тим самим помочі Україні і Ізраїлю закончить всю історію з этими страшними режимами Аркадій. Я вам дякую за ваш час, за вашу аналітику, за те, що знайшли можливість і долучилися до цього ефіру. А нашим глядачам я нагадаю, що гостем цього інтерв'ю був Аркадій Мілман, голова програми Вивчення Росії інституту досліджень національної безпеки Тель-Авів, екс-посол Держави Ізраїль. Друзі, ну я дякую вам. за те, що ви весь цей час були з нами, за те, що обираєте для себе YouTube-канал «Ми Україна», бережіть себе і до нових зустрічей.